Так, ребят, всем привет! В этом видео поговорим про Biswap, точнее про NFT-игруху, которую они выкатили, так называемую игру в кальмара. Не только поговорим, обязательно еще и сыграем даже 2 раза. Расскажу о том, как войти в игру, что это будет стоить, какой профит можно будет с этого получить. Ну и также поделюсь историей, как мне удалось заработать порядка $2000 буквально в первые дни запуска игры на спекулятивных движухах. Тут хочется небольшую сносочку сделать и сказать вот о чем. Дело в том, что на ютубчике контент выходит не так регулярно, как хотелось бы, а темы для заработка появляются достаточно часто. Этой информацией я делюсь у себя в телеграм-канале. Даже та тема, да, о которой я сказал, что 2000 заработал, вот здесь, кстати, да, вот эти 2 кругляшка, я тут говорю, что я делаю, ну и, соответственно, как итог, это изи $2000. Кто тогда меня услышал, однозначно получил профитную историю. Если вы хотите не только слушать о том, как кто-то зарабатывает, да, а сами получать результаты, я рекомендую вам подписаться на телегу, вступить в наш чат. Ссылочки находятся в описании к этому видео и в закрепленном комментарии. Ну а мы в игру в кальмара погружаемся. Во-первых, что хочется сказать? Во-первых, это не игра, ну, в классическом понимании, да, там, ни косынка, ни пасьянс, там, ни камень, ножницы, бумага, там, вот эта вся история, да, ни, ни перетягивание каната. Все намного проще. Это NFT-игрушка. Те, кто, может быть, какие-то ожидания там строил, ну, как бы, не знаю, я четко понимал, что будет вот подобного рода игруха. Теперь, значит, что нужно для игры? Для игры нужны автобусы, для перевозки, соответственно, персонажей, да, на текущий момент можно иметь 3 автобуса. На начальном этапе можно было только 2 иметь. По ходу игры тоже корректировки разработчиками вносятся. И определенное количество игроков согласно левелу твоего автобуса. У меня 2 автобуса 3-го левела, соответственно, каждый из них может перевозить ну, груза по 3 пассажира. В общем, вместимость такая. Соответственно, у меня есть 5 пассажиров. Суммарно я имею этими 5 пассажирами более 7000 энергии. У меня вот есть персонаж почти 2000, 1700, 1300, 1133 и 953 на этом аккаунте. И, так сказать, давайте с места в карьер. Есть у нас 7 игр. Они отличаются друг от друга уровнями. Чтобы войти в первую игру, у вас должно быть 800 энергии. Это, например, может быть один автобус первого левела и один персонаж с минимум 800 энергии. Соответственно, на вторую игру 2000 энергии надо, 3000, 4000, 5 и 6. То есть вы компонуете, да, то есть у меня на данный момент один автобус, 5 игроков, здесь все попадается, и суммарно они имеют 7000 энергии. Я могу играть в максимальную игру, да, с максимальным профитом. Как видите, да, игры отличаются друг от друга. Ну, в принципе, да, это суммой выигрыша. Мы еще к таблице посмотрим. Здесь все в BSV обозначено, но постоянно, ввиду того, что курс тоже волатилен, да, видите, да, там цифры тоже меняются. Ну что, давайте сыграем. Жмем старт. Да начнется игра. Старт. Поехали. Тари-та-там, он playing. Так. Подтвердить. Игра запущена. Перетягиваем канатик. Результаты. Ожидаем. Ага. Ну, не срослось. Давайте-ка уж так тогда. Давайте сразу и во второй аккаунт перейдем. До этого я на этом аккаунте играл 2 раза. Это моя 3-я игра. После игры наступает, так сказать, тайм-аут, кулдаун так называемый. Здесь давайте также, да, здесь у меня 2 автобуса. Здесь 7 персонажей у меня уже. И 7000 энергии имею суммарно. Давайте также сразу сыграем. Далее более детально будем разбирать, что нужно для того, чтобы начать. Какие обязательные условия нужно выполнить для того, чтобы попасть в ту или иную игру. Как видите, да, помимо того, что у вас должны быть игроки, должен быть автобус,
у вас должны быть застейканы монетки в лаунчпуле на бисвапе. Ну, в принципе, это не какая-то критичная сумма. От 20 БСВ до 80. Хо-хо! Супер! Победили. Так, окей. Значит, те требования, которые должны быть. Автобусы, персонажи. На каждого персонажа должен быть куплен контракт. Сейчас более детально еще покажу. И должны быть застейканы в лаунчпуле определенная сумма от 20 до 80 БСВ, в зависимости от того, в какую игру вы играете. Ну, у меня, соответственно, как вы понимаете, все эти требования выполнены. В противном случае я не смог бы играть. Средства, которые мы заработали, они поступают вот сюда. На данный момент 93 БСВ имею я и 0,975 BNB. История такая. Средства можно, нажав на Harvest, вывести тут же себе на MetaMask кошелек, но есть определенные ограничения. Давайте мы их посмотрим. Так, и ограничения следующего характера. Если мы будем выводить так, вывод средств. Вывод составляет 27% комиссия, но каждый день она снижается на 1,5%. То есть это с каждой игры. Через 18 дней вот с этой игры я заработанные средства смогу вывести без камсы. В принципе, ну, вполне адекватно. Хотите быстрее, как бы выводите быстрее, камсу платите. Не хотите, ждите. Так как я в целом к проекту BitSwap отношусь не как к свапалке, да, а как к полноценной DEX площадке со своей там экосистемой, так сказать, да, поэтому я не переживаю и, в принципе, BSV готов держать, ну, относительно в долгую, так сказать. Следующее. Что нам потребуется, на что хотелось бы обратить ваше внимание, да, вот здесь вот выигрыши есть, так. Раздел «Тактика игры». Здесь можно посмотреть, это приблизительные расчеты, что может принести вам каждая игруха. Да? Я сам эти расчеты немножечко накидал, но давайте, прежде чем посмотреть их, еще раз мы перейдем к игрухе. Значит, еще раз, да, нам для игры нужны автобусы, персонажи. Обратите внимание, у нас персонажей не может быть больше, чем количество посадочных мест в автобусе. В противном случае игры нам будут недоступны, и лишних персонажей нам нужно будет либо продать, либо перегнать, ну, на какой-то другой свой аккаунт. Далее, персонажи и автобусы можно минтить на странице самой игры. Раздел автобусы заходим, нажимаем минт. И за $30 оплата в BSV получаем автобус с такими шансами. Первый левел это шанс выпадания 45%, второй левел 37%. Это количество мест, соответственно, да, и там третий, четвертый и пятый левел это 1%. То есть 45, 37, 13, 4 и 1. Та же история с игроками. Минтятся они за $30. Оплата также BSV и шансы выпадания вот такие. Да. Первый левел от 300 до 500 энергии 50%. Эти персонажи продаются на маркете буквально за 3 BSV. То есть буквально там $3-4, да. Второй уровень от 500 до 1200 энергия, это 35%. Ну и самые мощные это 0,5. То есть вот все здесь также можете посмотреть. На данный момент минт персонажей закрыт. Дело в том, что несколько дней назад один гражданин, который разбирается в смарт-контрактах, нашел уязвимость именно в этом смарт-контракте в минте персонажей. И минтил себе персонажей высокого уровня, сливал их на маркет, тем самым руша, да, там цены. В общем, для кого-то это было горе горькое, для кого-то это дикие возможности закупиться, спекулировать, либо просто там для игры затариться. В общем, каждый что видит. Минт закрыли, обязательно починят, и можно будет минтить отсюда. Я сам тоже минтил, и в боксах покупал, и с рынка покупал. Ну вот, понимание, чтобы было, да, вот у меня в том числе из боксов и наминтенные персонажи. В общем, вот, куда их девать, не знаю, пока мне они особо не нужны, может быть и пригодятся. Автобусы третьего левела я их с рынка покупал тоже по бросовым ценам. Это пока неиспользуемые. Теперь, значит, что еще?
Теперь нам нужны контракты. Для того, чтобы купить контракт, ну, мы можем двумя способами. Во-первых, на каждого отдельно там повыбирать, да, там купить. Но проще сделать это оптом. Жмете на 60 дней. По текущему курсу я как раз тут все это считал. В общем, это получается $120 на 30 дней, $240. Курс сейчас 1,1, можете переумножать. Значит, жмете, вот еще микро лайфхак, увидел недавно в чате, сам внимания не обращал. Жмете редактировать, и здесь миллион меняете на 500 000, жмете сохранить, и чуть-чуть на комсе экономите, транзит пройдет. Значит, ну, в принципе, все. Готовы автобусы, готовы игроки, нужное количество энергии на ту игру, купили контракты. На 60 дней покупаем, потому что там есть дисконт 15%. Ну и в принципе можем приступать к игре. Давайте немножечко по цифрам. Я тут немножечко накидал. Значит, взял я 4-ю игру для расчета, отталкивался в том числе и от этой таблички, но немножечко инфы добавил по расходам на NFT-шки. И здесь 7-я игра, это, ну так, я чисто для себя накидал, какой тоже профит я здесь могу получить. Считал все, округлял в меньшую сторону. Значит, нам нужно будет 50 BSV застейкать в лаунчпуле. На 4-ю игру нужно 4000 энергии. Я взял для расчета 5 игроков. Я думаю, что так, наверное, будет попроще собрать. Но вы можете сами себе посчитать, кому как удобней. Контракт, как я говорил, берем на 60 дней, но в расчете на месяц берем, да, $120 он обходится. За одну игру профит $31. Они у себя здесь в табличке пишут, что аж 32 почти, но я решил в меньшую сторону округлить. Шанс выигрыша 86%. И согласно данному шансу, тоже в меньшую сторону округляет, и $400 прибыли, профита должно получиться в месяц. Минус контракт это $280. Теперь, значит, что касаемо расходов на автобусы и различный там инвентарь, да, ну то есть игроков. Значит, автобус 3-го левела стоит примерно $30. Я взял планку повыше, $35, это $70 у вас будет расход на 2 автобуса. 2 автобуса для 5 пассажиров за глаза. Еще одного можно будет даже посадить, но на него нужен будет отдельный контракт. Значит, 4 игрока с энергией 700-800. Это взял тоже верхнюю границу, это 50 BSV на текущий момент. Что-то я здесь в долларах посчитал, тут BSV, но итог в долларах. Это 200 BSV получается. И один персонаж 1300-1500 энергии, где-то 125 BSV. Может быть чуть дороже быть. Итого это 325 BSV по курсу 1.1 $357. Итого расходы на персонажей $400-425 получится. Теперь давайте на маркет перейдем, немножечко подтвердим эту всю историю. Я немножечко тут уже так открываем странички. Смотрите, 700 энергии, 34 BSV. Час назад выставили, 48 минут назад купили. Как бы, ну, я к тому, что реальные цены. 800 энергии, 45 BSV. Здесь вот что еще хочу сказать. После минта, после того, как инфетишка родилась, игровая, через, какое-то количество дней, что-то из головы вылетело, через 45 дней у него количество энергии начнет уменьшаться. Если не ошибаюсь, через 45 дней на 1% в день. Если ошибся, я в описании к видео, в общем, напишу. Значит, и энергию эту тоже нужно будет прокачивать, но инфы об этом пока нет официальной, поэтому работаем с тем, что есть. Теперь вот персонаж 148 BSV, 1243 энергии. У него еще контракт есть, смотрите. 27 дней можно его юзать и играть с ним потом, ну то есть чуть-чуть до экономии. То есть кто-то с контрактами игроков тоже продает. 800 энергии 45. Ну и, наверное, да, все, наверное, устал я смотреть. Так, 700 энергии 35. Автобусы. Так, давайте глянем. Ну, вряд ли что-то за последние 5 минут поменялось. Автобусы. Так. В принципе, вот он. 3-го левел, 28 BSV в районе $30. Ну, так они и стоят. Видите, 3-й левел.
Так что вот, цены, которые я дал, они актуальны на текущий момент. Но на маркете можете перечекать, перепроверить. Ну, как бы, вот, наверное, это такая основная инфа. Поэтому давайте прикинем. С заходом в $400, ну, может быть, что-то получится и подешевле, да, у вас. Ну, из этого расклада за первые 2 месяца вы окупите полностью свои персонажи и что это у нас получается? Давайте калькулятор. $560 минус, это за 2 месяца я считаю. Так, неправильно я считаю. $800 это профит за 2 месяца. Минус контракт $240. Минус $425, верхнюю границу берем. $135 должна получиться прибыль. И уже в дальнейшем персонажей мы не покупаем. Ну, возможно, будут расходы на восстановление их энергии. На текущий момент, после того, как мы сыграли в игру, энергия обнуляется. Ну и вот эти 48 часов он типа игрок перезаряжается. А в дальнейшем, после минта, еще раз, да, я в комментариях или в описании к видео укажу это, через 45 дней вроде, да, энергия будет уменьшаться на 1% в день. Если я здесь немножечко заблуждаюсь, обязательно в описании к видео загляните, там же ссылочка на телеграм-канал и чат, кстати, напомню. Ну, я там обязательно добавлю эту инфу. Поэтому здесь вот, наверное, такое резюме просится, да, что ну, на текущий момент от тех цифр, которые мы имеем, это ну, достаточно профитная история получается. Поэтому в целом данная игра вполне вероятно завоюет популярность среди тех ребят, которые хотят не метавселенную рубиться, а деньги зарабатывать. Вот, поэтому и с ростом популяризации продуктов BSwap я предполагаю, что сам токен тоже будет расти и не тусоваться в районе там $1, да, а будет нам показывать какие-то новые вершины и давать нам всем зарабатывать еще больше. Вот, это такое мое чистое отношение к BSwap. Так, ну, на этом, наверное, видео можно финалить. Если понравилось, там лайки, подписки, комменты обязательно, просто колокольчики. Это будет мотивировать меня записывать больше полезного действительно контента для вас. Ну, про телегу и чат я уже сказал вроде достаточное количество раз. В общем, на этом все, ребят. Увидимся в следующих видео. Всех с наступающим Новым годом. А тех, кто смотрит это видео в новом году, привет из прошлого. Всем пока-пока.